Якщо ви бажаєте прикрасити своє тіло малюнком, але не наважитись на тату на все життя, виходом для вас буде біло татухною або по тілу мехенді. Як це робиться, зараз нам покаже майстер з п'ятирічним досвідом Саша. Берімо баночку хни чорної, водичка, маленький колпачок і кісточку. Зараз зробимо замес, нам зараз треба достичь консистенции густой сметаны. Потому что если будет хна жидкая, э -э, ну, рисунок не останется на теле. Будет очень-очень очень светлый. Густой шоколад. Тянучий. В Индии у них обычно рисуют там, перед какими-то торжествами. В частности, там свадьбы. Все. У них уже идут элементы там, священности. Вот, то у них же цветок лотос, это как священно считается если замужним женщинам рисовалось, то это как знак благополучия, что все будет хорошо в семье, на кудаче. Четыре вида есть татуировок: Там африканская, азиатская, индийская и арабская. То есть индийская – это больше идет цветы лотоса, животные, всякие завитушечки, цветочки такое. А азиатская – там сочетание идет тех вот, допустим, стилей четырех, всякие цветы, орнаменты больше, треугольнички, квадратики, ромбики. А африканская – это, грубо говоря, ладошки, ступни, опустить в хну, вот, все, что покрывает эти части, вот это вот африканская. Но ну, я делаю все. В принципе, потому что это как сочетают все стили. Нету такого определенного, что там вот все рисуют строго индийскую. В принципе, это как идет, как обереги, можно сказать. Это все равно вот защита. Ну, с каким позывом ты рисуешь, наверное, человеку, вот так вот оно отражает. Ну, наверное, позитив больше несешь. Майстер рекомендувала протримати фарбу на шкірі не менше 2 годин. Зараз ми знімаємо верхній шар і отримуємо ось таке чудове біотату.